Всем привет, друзья! Дима Даниэль, Скалска, Болгария, 5 июля, 23 год, лето, друзья. По многочисленным просьбам рассказываю цены на продукты в Турции на июль, лето 23 год. Мы вчера со Светочкой сгоняли из Габрова в Одрин, Турция. Сделали такой продуктовый небольшой шопинг-тур и прогулялись. Итак, чтобы не размусоливать, друзья, мы покупаем там, в большой торговой сети, которая называется Мигрос. На рынок не хватает времени, на другие маленькие магазинчики тоже у нас не хватает времени. Итак, мы приехали, зашли в Мигрос, большая стоянка, удобно, хорошо и быстро. И немного народу. Возможно, цены там где-то подороже, где-то подешевле. Просто озвучиваю сейчас цены в евро, что мы купили. Вот такие карточки клубные. Такая карточка стоит, по-моему, 15 евроцентов. Она позволяет получать вам скидки, поэтому на кассе, пожалуйста, обязательно попросите такую карточку. 30 статинок, 15 евроцентов. Начну с кофе и с чая. Ребят, вот, очень вкусный кофе. Это такие пакетики. Starbucks, известный бренд, 4 разных вкуса. Его можно даже делить на двоих. Вот такой пакетик сегодня по скидке стоил 30 евроцентов. 30 евроцентов. Называю в евро. Теперь далее. Ребята, турецкий чай, он славится, он прекрасен, он вкусен. Чай заварной. Нет, здесь пакетики у нас. Вот такая упаковка. В ней 100 пакетиков. Каждый пакетик по 3,2 грамма. Он получается крепкий. Кругленькие такие пакетики. Вот такая упаковка на 100 пакетов стоила 3 евро. Кофе Nescafe, не в стекле, Nescafe Gold, 200 грамм. Очень много пью растворимого кофе. Такой пакетик стоит 4,5 евро. Овощи и фрукты. Перец зеленый, евро 10 за килограмм. Баклажаны 70 центов, евроцентов за килограмм. Помидоры 70 евроцентов за килограмм. Да, друзья, это не самые лучшие помидоры, конечно. Другие помидоры, которые розовые домати, они стоят где-то 1,5 евро. В этот раз купил таких немножко по 70 евроцентов. Лук 45 евроцентов. Так, черешня. Черешня хорошая. 2 евро 10 центов за килограмм. Клубника. Евро 40 за килограмм. Отличная, вкуснейшая клубника. Очень понравилась, не зря купили. И такая она плотная и сладкая, замечательная. Курица, друзья. Просто курица, целая курица, свежезамороженная. Цена евро 90 за килограмм. Отдельно хочу сказать про сливочное масло. Друзья, если вы в Турции, покупайте именно фиолетовое. Есть упаковки по 500 грамм, есть упаковки по килограмму. Разницы в цене практически никакой нет. Вот такая килограммовая упаковка стоит 5,75 евро за килограмм. Масло прекрасное, масло хорошее. Отдельно хочу сказать про томатную пасту. Томатная паста турецкая. Это именно мигросовская. 830 грамм, вот такая банка. Паста замечательная, подходит для всего. Она густая, она не жидкая. Надо покупать. Ее просто берем каждый раз, потому что пользуемся очень много томатной пастой. Кладем везде. Большой расход идет. Евро 15 за вот такую баночку. Друзья, тунец консервированный. Очень любим в салаты, на сэндвичи с майонезом, с яйцом. Тоже это мигросовский. Не знаю, я не думаю, что это один из лучших тунцов. По крайней мере, 2 таких баночки стоят 1,6 евро. Каждая баночка стоит 0,80 евро. Макаронные изделия. Спагетти, паста. Очень-очень любим. Едим постоянно.
с разными соусами. Любим макароны. Любим, любим, любим. Так, ну спагетти. 40 евроцентов. Вот такая пачечка вот таких макарошек. В принципе, для салата, там, для супчика, для бульончика тоже хорошо. Это 35 евроцентов. Далее. Напоминаю, что вот такие карточки не забудьте купить. Если будете в Мигросе, без них вы не получите скидки. Стоит копейки, там я говорю, что 12, по-моему, или 15 евроцентов. Сыр. Простой турецкий сыр. 700-граммовая упаковка. Я думаю, что это что-то типа кашкавал. Опять же, не самый вкусный, но на пиццу, там натереть на горячий бутерброд, на сэндвич очень хорошо. Вот такая упаковочка 700 грамм. Стоит где-то 4,80, да, 4,85 евро. Кстати говоря, друзья, молочные изделия сейчас не самые дешевые даже в Турции. Мы сравнивали, в общем-то, цены. Не самые дешевые макароны, эти, как у сыры. А особенно, если сыр из Голландии и Евросоюза, то его цена практически как и везде. Ну, потому что Турция не в Евросоюзе. Такая упаковочка 4,80 евро. 700 грамм. Всегда нужно смотреть на граммы, друзья. Не смотрите на цену. Всегда смотрите на цену в килограммах. И многие люди, как вот моя супруга, она не смотрит, что... Она смотрит цена на упаковку. А цена на упаковку, эта упаковка может быть 400 грамм, 500 грамм или 800 грамм. Я всегда рекомендую, смотрите цена на килограмм. И сразу станет понятно. Майонез вообще везде подорожал. Хайнц майонез вообще он какой-то очень дорогой. Поэтому вот купили такой бюджетный майонез. 1 евро за вот такую баночку. Сколько здесь? 460 грамм, 1 евро. Удобно, крышечка, можно на сэндвичи намазывать. Соус для гамбургеров. Евро 10, маленькая упаковочка. Ребят, османский круглый рис. Он подходит для плова, для ризотто, для... Я вообще люблю такой жирный, хороший, такой мясистый рис. Евро 75 за килограмм. Ну, что вам сказать? Химические чипсы, Лейс, не полезно, но вкусно. Покупаем редко, пусть будет для пива, для гостей. Сами практически вот эти чипсики не едим. 70 евроцентов вот за такой пакетик разных вкусов. Реально химия, но вкусно. С пивасиком хорошо пойдет. Так, плавленый сыр, вот я обожаю, конечно, хотя тоже не очень вся эта радость вредна. Это большая вот такая упаковка. Здесь 32 таких треугольничка. И вот такая упаковка стоит 2,80 евро, но большая. Турецкий, тоже такая же большая упаковочка. В принципе, 2,70 евро. Так, что еще? Ну, такие булочки для гамбургеров, друзья. Ну, вообще копейки там, по-моему, 50 центов. Да, хлеб не подорожал и мука не подорожала в Турции, хотя курс просел. Ребята, курс просел. Почем у нас мука? У нас я не показываю, у нас килограмм муки стоит в Турции 0,4 евро. Килограмм сахара. Тоже не показываю упаковку. Купил 5-килограммовую. 95 евроцентов. Про рис сказал. Подсолнечное масло. Сколько подсолнечное масло стоит сегодня? Ой, честно говоря, не помню. Надо вспомнить. Порядка где-то евро 20 за литр обычного простого подсолнечного масла. Нет, друзья, эту картошку мы не покупали в Турции, потому что эта Светочка сама высадила. И сейчас мы, я думаю, уже большое количество времени не будем покупать картошку, потому что все это с огорода. Все это с огорода идет. Так, ну, всякие там, я не знаю, я не помню цены на, друзья, я не помню цены на химтовары, на бумагу туалетную, но все... И таблетки для посудомойки, там все женщины знают, что нужно для уборок.
все реально подешевле, чем в Болгарии. Ну, процентов на 25, на 30. В общем-то, поделился с вами ценами. Там ездим мы вот в Турцию где-то раз в 2,5 месяца и затариваемся там вот такими базовыми продуктами общего потребления. Свинина, и, ребят, естественно, в Турции свинину вы не купите, потому что страна мусульманская. Колбасы в Турции невкусные. Я их не один раз купил, попробовал, отдал собаке. Турция не страна, которая умеет делать колбасы. Здесь и Болгария, и, естественно, Восточная Европа вся может дать фору. В Турции не покупают колбасу, не покупают сосиски. Баранина, говядина сейчас дорого. 14, 15, 18 евро за килограмм где-то баранина разных сортов. Поэтому не покупал. Очень жарко, и везти все вот это не имеет никакого смысла, потому что все можно купить на месте. Пусть там на пол-евро, на евро дороже за килограмм, но все свежее и не надо ничего возить. Опять же, экономия. Да, конечно, есть некая экономия. Это не смысл жизни сэкономить эти деньги. Просто выехать на день, совместить какой-то выезд, прокатиться, прогуляться, сменить обстановку. Логистика поездки. У нас на газу машина, поэтому вы говорите, там, вот, ехать за 250 километров, там, в такую даль, затариться. Ребят, все подсчитано, поверьте мне. Компенсация идет за счет разницы цены на бензин. Бензин намного дешевле. Сейчас я вам скажу, сколько стоит литр. 26 на 7, 20 на 7, 140. Лев 80-90 евроцентов за литр бензина в Турции. Газ, такая же цена, как в Болгарии, 43-45 евроцентов за литр, за газ. Так что общая зажигалка Биг маленькая стоит 50 евроцентов. Сигареты в дьюти-фри в Турции стоят Camel 1,5 евро за пачку. Остальные не смотрел, дороже, дешевле. Не возите, пожалуйста, сигареты, это контрабанда. На машине разрешается везти всего 2 пачки сигарет. Ввозить в Болгарию, в другие страны я не знаю. И это контролируется, смотрят багажники, проверяют пакеты. Если через границу на автомобиле 2 пачки на человека. Имейте, пожалуйста, это в виду. То же самое касается алкоголя в Турцию. Турецкие пограничники на границе смотрят именно, чтобы вы не везли алкоголь. Турция мусульманская страна, алкоголь разрешен, но контрабанда алкоголя для турков, так же как контрабанда сигарет для болгар. Поэтому смотрите ограничения, не играйте с таможенниками, это не нужно. Не ввозите больше сигарет в Болгарию. И не ввозите в Турцию алкоголь. Алкоголь продается в супермаркетах, никаких проблем. Цену не смотрел, не интересно. Не дико. Бутылка пива, по-моему, там 1,5 евро какого-то турецкого, виски и водка. Не смотрел стоимость. Потому что просто мне не актуально. В Болгарии на это цены, по-моему, дешевле, чем в любой стране Евросоюза по алкоголю. Поэтому приятный вечер. Шелихам йом наим хаварим шели. And have you a nice day, my friends. Ciao, ciao.